Что мы по времени ментры? Восемь, да? Доброе утро всем. Доброе утро. День сегодня чудесный, солнышко. Кстати. Что ты трудился с утра свалить джинс? Сегодня я иду, а нет завтра. Я что узнал галф, как я делал на вами. Ну хорошо. Если солнце Андрей дверь не отдох, что это означает? Урожай? Урожай. Урожай. Какой день такое лето будет? Нарядное? женская. Женская. Ну, хорошо. Сушить. Хорошо, коллеги. Мы сегодня с вами слушаем три вопроса. С отчетом и звитом выступает голова фонтан, Велико Фонтанской сельской рады Сергей Григорьевич Рубик и Шевина Полягатина. Ну, Другое питание про проведение святого заходов до Международного женского дня в закладах культуры района Ольга Михайловича Шапран. Так, и, Галина э, Анатольевна, анализ выполнения договора для частных за 16-й рейд. За 16-й рейд. Ну, прежде чем начнем, я предупреждаю информацию для вас, присутствующие коллеги. Э, сессия областного совета, которая должна была состояться 17-го числа, перенесена на 20-й, с пятницы на понедельник. Пятница, на понедельник. для нас очень важна эта сессия поскольку у нас есть масса вопросов связанных с нашим социально-экономическим развитием нашего района в части которого мы рассчитываем на поддержку областного совета к сожалению на сегодняшний день я не могу вам доложить конкретно потому, ну, наверное поэтому сроку переносится проведение сессии потому что до еще не готов проект бюджета и проект программы социально-экономического развития Одесской области. Будем надеяться, что он состоится 20 -го. Мы в таком случае сразу после сессии областной проводим свою. Так, уже вот, вы готовы. А мы понимаем, как бюджетная комиссия и что там, ЖКХ, в принципе, все, да? с учетом того, что нам помогут эти сети, свои силы будем пробовать тоже формирование программы социально-технического развития нашего района. Э -э, коллеги, я на прошлой неделе имел встречу с губернатором Одесской э -э, области. Э -э, я знаю, что в двух словах, в принципе, встреча была недолгой, но мне понравилось. Э -э, по деловому, коротко, по уму, без лишних там скажем так, дел. Вот. Я ездил с одним вопросом к губернатору. Мы обсуждали вопрос децентрализации Татовского района. Вот. Мы обсуждали тему объединения, то, что мы хотим с вами сделать, 18 сельских советов в одну территориальную громаду с центром в Кудянике. Максим Владимирович поддержал нашу идею. Вот, я вам скажу так, вот, Предыдущему губернатору не то, что попасть не то, чтобы мы не могли согласовать, но попасть не мог. Вот, к сожалению, да. Здесь буквально вот на первых там, днях его работы вот, принял, поддержал. Мало того, я успел в этот день побывать в офисе реформ. Там тоже прошли кадровые изменения. И там другие люди сегодня возглавляют эту организацию. И вот эта идея о, о, о расширении Готовского района на три громады она ушла в прошлое. И уже вы в этом центре отменили форум, нас поддержали, они тоже не согласны с позицией предыдущего руководства, что выделять там, разделять Котовский район на три громады, они тоже не, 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 видят в этом целесообразности, не видят. Они поддержали нашу идею тоже 18 в одну. Вот. Поэтому думаю, что и на сессию областного совета этот вопрос мы тоже постараемся вынести. Вот, для нас это тоже важно, попасть в это дело. Вот. Вчера был в гостях в Балтии, Вчера общался с балтянами да, да, вот, на, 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 этот, на, этот, предмет. По большому счету, по большому счету, с точки зрения, ну, меня интересовали, скажем, вопросы организационные, да. По большому счету у нас сегодня фактически. Мы работаем в режиме электронной Да? У нас один субъезд. У нас он бьет, да, у нас районо, у нас нет, у нас есть ПМСД, у нас есть Центр обслуживания у нас есть, в принципе, все сложно на сегодняшний день. Нам, нам не нужны какие-то дополнительные деньги для того, чтобы создавать территориальную громаду. Нам не нужны какие-то административные здания, строительства. У нас есть люди, которые работают в этих, в этих структурах, в этих отделах. В принципе, все есть. Мы теперь занимаемся, я, сам говорю, я так понимаю, да, техническими вопросами подготовки и проведения при подготовки к объединению и проведению выборов я очень сильно надеюсь на осень этого года, на осень этого года, с тем, чтобы мы имели полноценную спроможную, региональную номер. Вот такие новости. Ну и по соседям я сегодня еще уже познакомил вот с этим документом. У наших соседей сегодня и проходит конкурс на замещение вакантные посады головы Краснодарской РДА. Ну, интересный список, коллеги, я буквально две минуты вашего внимания заберу. Претендентов, да, всего 10 человек претендентов. Вот фактически 8 это краснотнянцы и 2 человека, ну, которых никто не знает. Некто керующий бизнесом ФОП Ранчар, Кушнир и некто Бернадский юридическая фирма адвокаты закон», а остальные восемь – это красноклянцы. Офтун – ваш коллега, Белая – Ирина Сергеевна, это коллега ваша. Красюн – начальник в управления персоналом РДА, керующий okay. справами районной рады, первый заступник головы РДА, заступник головы РДА и начальник видела коммуникации – ваш коллега. В принципе, вся РДА пошла в бой. Амбиции есть? Это, да, что-то говорит, мы не будем делать, посмотрим, что сегодня э, вот, скажет нам э, Национальное агентство Украины, испытает там чего-то на Мазине. -то. Захарьевский Рожан... тоже сегодня проводит? А? Захарьевский район тоже сегодня конкурс? Ну, Захаревский для нас дальше, и не так актуально, как Краснокнянский. вот, а Краснокнянцы, собственно, для соседей и... и и мы как-то там, да, чаще общались, дружнее. Поэтому посмотрим, как будут развиваться события. У нас, у нас документы принимаются до 23-го. 20... А мне сказали 8-го. 23 До 23-го. Все желающие, смотрите, не опоздайте. 23-го, последний день. Не улыбается, не улыбается только... Носа -то, только Анатолий Петрович, Паш.

собственно говоря, к вопросам там э, евредувания. Ну, это касается больше, скажем, городов, поэтому я не буду останавливаться. Остановлюсь а, на позитивных моментах, которые удалось там переговорных процессах, скажем, да, дойти. А, первое. Общался с послом Молдавии в Эстонии, который был там 5 или 6 лет. В общем, есть контакт, познакомил, дал контакты с правительством Молдавии, с ближайшим районом. Если все получится, то наладим какие-то официальные контакты с Молдавией в плане транскордонного сотрудничества. Собственно говоря, то, тот вектор, который сейчас уже забит в программе социально-экономического развития нашего района. Тема сейчас очень актуальна, и Европа очень дает неплохие средства на развитие вот такого вот сотрудничества. Это раз. Во-вторых, есть предварительная договоренность с очень мощной организацией всеукраинской, ЦИГРИН, вот, Центр Румайских которая уже на протяжении 7, по-моему, лет работает в Украине, работает с самыми мощными фондами, в принципе, которые существуют в Украине, ну, представительства там тот же USAID, тот же фонд Наура, тот же Nauman, фонды. И готовы они привлекать ну, самых мощных экспертов из Питера. Так вот, есть люди договоренные, что 7 числа в пятницу будет их руководитель от Львовской организации, будет их руководитель здесь. Мы подпишем рану по сотрудничеству и готовы они на личном, так сказать, отношении сотрудничать с Подольским районом в плане обучающих программ. А, причем формировать порядок сможем мы, а, то есть вопросы ну, лично, который актуальны для нас. Первое, это, конечно, централизация, ну и как бы активизация граждан, получение инвестиций. Вот, поэтому, ну я вам так скажу, даже, даже Одесса не имеет таких контактов, не имеет таких договоренностей. Если это удастся, для, для нас это будет очень большой прорыв, потому что каждый из нас может понять. По всем очень сложным вопросам по медицинской реформе, да, и так далее. Задайте просто напрямую экспертам, напрямую людям там уровня замминистров, министров, которых нам сюда, дай бог, будут приезжать. Ну, собственно, все. Спасибо, Дмитриевич. Спасибо, коллеги. Я даю слово Михаил. Сергей Ильичу, я так понимаю, что вы или будете выступать? <íz cosine> так, Ольга Михайлович, пожалуйста этот вопрос уже прошел, так и прошел. Вот. Я хочу сказать огромное спасибо всем, кто был артистикал. по отчету работников культуры почти во всех селах, не то что в сельских советах, прошли мероприятия, поздравления женщин. Мы приносим свои извинения, что у нас районное мероприятие прошло, жизнь коробки без концерта. Но если есть у вас желание, мы всегда готовы его провести. Он у нас этот концерт готов и Татьяне Сергеевна, почему... а а, не не Да, мы не сделали только выступление хора, а сам концерт все мужчины наши готовы вам подарить свои свои песни, свои произведения. Это Татьяне Сергеевне. Если договоримся на какой день, мы всегда рады провести этот концерт районный для наших женщин. Мы вообще предлагаем на 31 совместить... Никогда. Нет, марта. Совместить его с днем Смеха. 1 числа день смерти. Мы же днем заражены Да. да. Мы всегда днем раньше всех. Поэтому если... Ещё... Да, если день освобождения как бы можно все это совместить, поэтому у нас есть такие планы. Я не буду зачитывать те мероприятия, которые проходили у нас. Вы, пожалуйста, заходите на блоги э, и ЦБС, и районного центра культуры и дозвиля, на сайт, пожалуйста, на наши, на сайт администрации, заходите на сайт райрады. Э, мы везде, и в нашей газете э, «Котовские вести" э, все это высветлено и... Пожалуйста, читайте, и мы вас всех приглашаем на наши мероприятия, которые будут проходить. Вопросы есть? 24 числа у нас краще читать проходит. Заявки подаются сейчас, поэтому, пожалуйста, если у кого-то есть дети Читающие, интересные, мы всегда будем рады, чтобы они приехали к нам на нашу мероприятие. Это районную библиотека детскую, там, где находится девушка. Спасибо. Большое. Я, нет, вопросы, конечно, Нет, да? Можно? Я сегодня раздала всем э -э бумажки там по вопросу по религии. Пожалуйста, если можно, не затягивайте эти вопросы, можете в ящичек нас в казначействе бросить, потому что это нужно сделать срочно. Это мониторинг вопросов религии в нашем, в нашем городе. Спасибо. Хорошо, пожалуйста, пожалуйста. анализ в разрезе источников. Вы знаете, что у нас бюджет все время был дотационный намного. Эти 12% у нас ежегодно было собственные доходы. Остальное это была дотация, субвенции, трансферты со государственного и областного бюджета. В этом году, когда мы уже знали годовой отчет и провели анализ, у нас собственные доходы уже 39%. 60% это дотационность. То есть настолько выросли. Поэтому я хочу сделать анализ по источникам за 2016 год как собирали мы такие виды налогов в 2016 году. Значит, всего мы собрали своих денег при плане 37 миллионов, мы собрали 41 миллион 395 тысяч. Это с учетом уточнения. Я говорю, первоначальный план мы планировали 37, уточнили, выполнили по факту 41 миллион. В разрезе источников, как мы наполняли наш бюджет. Я буду говорить о сводном бюджете, это то есть сельские бюджеты плюс районный бюджет. Значит, подоходного налога у нас поступило в плане 13 миллионов 286, 15 миллионов 125. Это было выполнение 113 годовых и удельный вес подоходного налога 36 Земля – это тоже основной источник. Землю я проанализировала по земельному налогу, то, что должны заплатить земельный налог. Значит, семейный налог при плане 6 миллионов 631 тысячи мы э, получили в бюджете сельских советов 6 миллионов 887 тысяч или 16 процентов. Это от поступления в доходную часть, собственные доходы. Арендная плата. Арендная плата мы тоже сделали в разрезе. Это у межах населенных пунктов, это то, что вы заключаете договора. Значит, в межах населенных пунктов мы планировали собрать бюджеты сельских советов 1 миллион семьсот двадцать четыре тысячи фактически поступило 1 миллион восемьсот сорок семь тысяч и 4,5 процента это наполнение ваших бюджетов составляет арендная плата за пределами населенных пунктов Катомск-Подольского района это то что заключают договора администрация Значит, при плане 7 миллионов 801 тысяча, фактически поступило 8 миллионов 359 тысяч. Это составляет 20%, то есть каждая пятая э, гривна, которая поступает в сводный бюджет, это за счет земли, которая поступает от аренды. Также у нас был единый налог, который поступил в сумме 7 миллионов 758 тысяч, и это составляет 18% удельный вес. Э, в прошлом году у нас Акциз хорошо поступил благодаря базе, которая находится в Бачманах. И он увеличился в 5 раз план, который мы планировали. Они платили акциз акциз в 2016 году за реализацию пива, и поэтому у нас акциз при плане акцизный налог 452-529 или 1,5%, 1,3 точнее процента, это поступило это все в Бачмановский сельский совет в основном. Вот такие у нас основные источники наполнения. Но еще раз хочу сказать, что благодаря вкладе аренды за землю мы увеличили жизнь с 10, 12, 18. И в прошлом году у нас стало 39, мы зарабатываем сами, а 60% там 60% с это уже дотационность государственного и областного бюджета. Надеюсь, что в этом году дотационность уменьшится, а мы увеличим собственную заботу, благодаря, что полтора процента уже на земли мы увеличили, и плюс индексация, которая пройдет в земле. Спасибо. Одну минуту. Пытание. Тут два варианта. Либо, как обычно, наш клиент сказал, что мы ничего не поняли. Он доступно вес, что мы зарабатываем. И хотел сказать, кто хочет передать еще деньги в районный бюджет, пожалуйста, подходите, уточняйте. Потому что вчера был администрационный совет, Кто хочет передать, еще раз повторяю, потому что подходили сельские советы, вчера уточняли. Я хочу привести может, поэтому сегодня я не пришел. Да, поэтому при не пришел. Я приготовил Павтанский сельский совет. передает деньги по своим объектам, которые находятся на территории сельского совета. Пожалуйста, кто желает и хочет поддержать бюджетное учреждение, потому что я могла набирать уже проект решения районного бюджета. Спасибо за внимание. Спасибо. Присаживайтесь, коллеги, просьба, коллеги. Светлана Борисовна, пожалуйста. Я снова <coughs> про субсидии. Значит, на собрании с, с секретарями и с работниками ответственными по назначению субсидий, видимо, они не все поняли правильно. В общем, я хочу уточнить, что на сегодняшний день нужно обязательно, уже две недели прошло, как бы мы тянем, тянем, но все равно час X настанет, поэтому нужно ускорить этот процесс. А секретари и уполномоченные должны на сегодняшний день собрать все справки о пая для людей, которые мы раздали списки, которые получали в прошлом году в субсидии, справочки о составе семьи, заявление и декларацию. И обязательно это все привести к нам за 2016 год. Папки, где хранятся их копии паспортов, кодов всех членов семей, у нас уже есть. Мы их как бы не будем каждый год обновлять. Они у нас будут накапливаться просто там в субсидии для того, чтобы люди меньше документов носили. Пожалуйста, активизируйте эту работу, потому что не сегодня, а завтра уже будет распоряжение о нормах и ценах, чтобы мы не пошли задних и побыстрее получили люди деньги. Еще одно объявление, слава Богу, все субсидии полностью на Твердепалово закрылись, выплачены деньги, полностью задолженность погашена за 2016 за год. Поэтому, чтобы мы, у нас не было такой ситуации в 2018 году, что мы еще три месяца задействовали, чтобы мы в пределах 2017 года, люди наши, получили все субсидии, пожалуйста, проведите эту работу. На это нужно потратить месяц, но мы выиграем деньги. Спасибо. Є в мене два моменти. У нас є велика, яка називається проблема оброзі сміття і могильність. Що стосується сімрадів, вони більш-менш на території села впоруються. Але найбільша проблема у цій гадості це територія району. І Я дуже хочу, щоб ви створили програму навіть з мінімальними коштами, конкретно по знищенню омрозії, по знищенню. І по знищенню могильників. Поясню, чому. Ми мали практику в минулому році, викликали на куяльні поліцію, вона складала арт, але березовка далеко і не поїхали, не покарали того начальника, але восени зробили підробля. Аналогічним способом, я сподіваюся, будемо бути і в цьому році, але обов'язково має бути програма районна. Чому? Тому що є, дасть Бог виконавча служба, чи як вона там називається зараз апарат. І є депутати, які безпосередньо за це відповідають. Так от адміністративна і кримінальна відповідальність за ці всі три такі проблеми є. Її просто треба ну, просовувати. І я прошу, щоб хтось відповів, чому не створюється, може створюється, чи створюється до сесії оці три окремі програми. І ще хочу додати. Пан Ціньков сказав, що є ймовірність, що будуть вибори. Так от це питання ще може долучитись політична складова. Тобто всі, хто будуть балотуватись, якісь там депутати чи ще кудись, вони теж будуть використовувати цей фактор. Тому це буде забезпечено інформаційно. Тому я прошу це питання озвучити, і якщо вам будемо Давайте зразу про погоду. Помрози, Андрей Ильич, давайте так вот, да, профильный отдел, потоки, это, это нормально, это нормально нам с этим, с этим неприятным явлением бороться надо, давайте варианты стимулирования, варианты, как вы там присмотрим. программы я прошу, пожалуйста, так, принесите, я принесите на собственность. Спасибо. Теперь, Вячеслав, к вам, у нас есть официальные люди, Вячеслав? Официально с Если есть? Вы? Нет. Нет. Нет, не закрыты все, потому что они э, не соответствуют. Ну да, сегодня у тебя не делается. Замок, вальца. Смажется заводский завод. Мы понимаем, что это. Мы говорим, что у завод, понимаешь, что его нет. Вот сегодня сидят в комплекте, Петров на фонтане. Дядька. С двух Куда? Как вы хотите, кто ничего не делает. Сейчас, кто я спрашиваю, что за это готовы? Хорошо, давайте подготовлюсь. Пожалуйста. Это проблема. Законы, не законы. Что касается мусора. Я еще раз. Вот на камеру объявляю. Значит, у нас нет проблем с поселом с мусором. У нас есть проблема с мусором вокруг. Город Котовский. по, по не выстроить по периметру города, по выездам из города, не выстроить урны, баки мусорные, Горожане вынуждены будут вывозить мусор, сбрасывать. В сторону Губачка, в сторону пост, в сторону Рыбомирки, э, в сторону э, Александровки не везут расстояние между городом Котовским и селом Губачок 8 километров. Не везут с глубочка люди 8 километров под город высыпать мусор. Мусор везут с города на тележках и высыпают под городом, на территории района. Или даже на территории города высыпают. А везут под Нет, нет, нет поставить 4 контейнера на дороге, любой за дороге. Ну, потому что если поставить 4 мусорных бака, то ни один человек дальше бака не поедет. Не будет он тащить еще 200 метров эту тележку, это вам сейчас активисту говорю, не будет он ее дощить. Понимаете, он будет мусорный базов. И снимется проблема. Мусор Снимется. Сегодня в сторону Александровки забито в посадке мусора. Почему забито? Потому что люди до мусорки довозят. До мусорки надо ехать полтора километра, а до посадки 100 метров. И люди горожане высыпают этот мусор. Сегодня в косы приехать невозможно. Люди с города везут мусор на прицепах, на тачанках и высыпаем этот мусор. Никто с хвост на гору мусор не тянет. Из лубочка не тянет, никто на кладбище мусор. Из Соболевки никто его не везет, под железную дорогу не высыпает посадку. Это проблемы города. Решается очень просто и очень быстро решается. Просто нужно поставить мусорный бат. Точка. Это нехорошая то есть не, соседское поведение, не соседское отношение. Одна из причин, по которым он... понятно. Еще объявление. Кто сегодня работает у нас Власов. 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 Власов? в земной стране? Кто идет? Вас. Вас. Где вас? Всегда. Он уже забрал. Кто забрал, он не знает себя. Не Носыч. Вас его говорит. <свист> ну давайте еще по-хорошему какой-то вопрос по-вашему. Никто не я. Что что сорвался, я думаю, что все вот так какую-то рабочую группу присоединить из-за района, чтобы давить награду, то а все будут участвовать. Мы не будем, мы не имеем права этого Ну тогда что? Тогда мы приведем вот эту районную власть. За то, что мусор находится на территории района. Поэтому все знают, что он один, а депутатов много и исполнителей тоже. Есть такой еще момент у нас, который мы не используем, это наследие нашего тоталитарного прошлого. И я тоже уже проэкспериментировал. Есть такая богом данная нам продукция, тапинамур называется, земляная груша, и она еще называется бульба. Это очень шикарная штука, но у нас в свое время отучили природы, а к таблетку. Сейчас мы ну, как бы возвращаемся к этому. Я предлагаю, что соображает это медики и фермы. Может быть, это развитие быть как медицинское, может быть, питание питание детей весной в школах и в садиках. Может быть, это может быть, это, это, это есть какие-то программы массового выращивания и заготовления я буду,